Ну все, стемнело, вышли мы опять рыбалить. Раздолбил луночку, забросил мормышку червей оттаивать пока. Не знаю, сейчас попробую запустить тут эту ерунду. Что-то мне кажется, вряд ли это. Что получится с нее? На всякий случай попробую. О, в палатке даже лунка не замерзла практически. Вот что значит палатки. Офигеть. Сейчас, короче, пробую ее, потом пойду рыбалить уже. Пультик был в тепле лежал. Я его притащил с собой попробовать на всякий случай. Короче, завожу. Снимать не буду. Заведется, так заведется, нет, так нет. Короче, завелась она с 5-го раза. Я офигею. Прокачку насос не включается. И все, хоть ты убей. Не могу включить. Тыкаю, он не включается. Вот с 5-го раза. Это ужас. Это сколько она забрала напряжение с аккумулятора. Ну ладно, хоть так. Вот не глушить ее совсем. Пусть гудит, может быть. Или что? В чем проблема, ничего не знаю. Почему она команду насосу не дает? Свеча накала все срабатывает, все нормально, а насосу команду не дает. Ну короче, ладно, пусть хоть так работает. Глей какой нахуй. Леска. А там красная. Ты ж тут раз на нее рыбачил, нет? Не, она чуть-чуть другая была. Там большая. Там больше, а на нее ни раз не клюнул. Вот. 2 штуки поймал. Видишь все. На мелкой лунке, да? Да, на самая мелкая лунка. А на этого постучал. Не хочет на той лунке. На стукачата. Не хотит. Там пока тишина. А ты перейди на меньшую лунку. А? Там сначала с вечера ловилась вот на этой лунке, а потом на ту переходил, где ты сидишь. Ну может быть, да. Я сначала вот на эту, которая желтая, это была, на нее на тяжелую ловил. Да. Попробуй сейчас. Ну, вот такого уже на тройку жестоко. Ну конечно. Она... Конечно, на тройку-то уже, ну. Забегаешь вот. Да. Это я думаю, что-то переставлять надо. Переставляй, конечно. Ну, ты что, нифига, тут вообще смешно. Знаешь, как воет. У меня было 0,5 там и то не того. Пойду попробую на мелкой лунке. Так, а что же не так? Девочка была. Легонько вытащил. Леопардика такой. Зелененький леопард. Красивый. Маленько. Нет. День долбанет. Дым. На камеру не снять бесполезно. Как убей. Надо, не знаю, с фонариком он даже включаешь бесполезно. Фонарик включаю, сразу отворачиваюсь от лунки, отхожу в сторону, червяка ловить. Иначе все после этого долго не клюет вообще. Вот такую вот, короче. Что-то пристругался вроде на нее, поклевывает маленько на блесенку на эту. Ладно, надеваю червяка. Вперед. Самое интересное, клюет не на дне налим. Даже в пол воды подымал. Пол воды клюет. Вот это прикол. Ну, короче, поспали мы. Пол первого легли, наверное, вот до 2. Дреманули, пришли еще попробовать. Что-то он сегодня вяло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Короче, кое-как надрючил. Ну, какой-то ужас прямо. Не знаю. Ну, клюет и все. Ну, вчера, в принципе, тоже. Вчера еще меньше я поймал. Где-то вот в 3-4 мы проснулись вчера. Я надергал маленько. Будем надеяться, что же. Ладно. Ждем. Все будет. Ну, нифига они сегодня не хочет клевать. Вот приду в машине, маленько побуду, пойду. Вот пошел опять, 1 раз клюнул, все. Опять все нету. Юрка сидел, пока я тут был, сидел, одного все поймал. Не хочет он нынче. Вот так вот. Время уже 5-й час, клопить, наверное. Я думал, ну все будет. Ой, поспали мы, короче. Спали, проснулись, а время 11 часов. Офигеть. Ну, кушать уже хочется. Сейчас мы ушицу согреем. Покушаем. А тут такой холодец, офигеть.
Фига наваристая уха. Греем. Будем есть. Днем не клюет. Так бы хоть днем бы сидел, да? Ну, там где маленько, да? Да бы. Да, сука, день пасмурный, хоть маленько будет. Пасмурно и все, пожалуйста, ну что не клюваешь? Он и ночью не клюет. Ушицы мы вчерашние похлебали. Я еще не доел, Юрка покушал уже. А Налим еще остался. Где? Вкусная уха. Юрка сказал, остаемся еще на ночь. Поэтому я наливаю себе рюмочку. Еще ночь походим, уже шибко настырно не будем. Попробуем. Завтра с утра домой поедем. Еще не нарыбачились, короче. Клёва не было, поэтому не нарыбачились.
Ну вот, накормили мы ухой птичек. Тут им еще хватает. Пусть жрут. Довольные, сытные. Да, тут-то течение какое. Офигеть. Интересно, кругляшки такие намывает. Плавают кругляшки. Ну тут точно выше он не подымется уже налим. Где-то он тут крутится, значит. Дальше он не пойдет. Куда по такой фигне? Нифига себе. О, ничего себе, там порог какой. Точно дальше он не пойдет. Там он выше насколько. Интересно, кругляшки такие намывает. Гоняет и главное. Поток такой. Он не может здесь никак подняться, бесполезно. Поэтому не зря, видать, налим ниже есть, а выше его нету. Он не может подняться. Это реально. Такой поток. Фига себе. Тут даже уровень выше с этой стороны. Ну да. Здесь тут глубоко, а там поток такой фигачит. Здесь тихо. Короче, человек ему путь преградил, вот и все дела. Закрыл ему проход. Куда он шел на нерест. Все. Болтаемся сегодня, ходим. Выспались уже. Ладно. Быстро что-то мы. Юрка опять прилег вроде. До темна еще долго. Больше тут главное делать нечего. Рыбы никакой нету. Камеру опускал, ничего не видно. Нету смысла. Пойду сейчас, наверное, я жарить налима. Раз уж мы на рыбалке и бездельничаем, наверное, я все же пожарю налима сейчас. Поедим. Дома некогда, здесь пожарю. Привязал экш-камеру к палке, опустил ее туда. Пусть поплавает. У меня там вторая экш-камера есть. Флешка, все там есть, батарейка. Вообще хоть видно, что не видно, интересно. Пусть позаписывает. Погляжу потом, что. Что видать, что не видать. Здесь глубоковато, конечно, немножко. Помельчик надо было, по идее. А дергать бесполезно. Мормышку червяками оставил, ушел. Даже не тронутый червь. Только ночью, когда стемнеет. Рыбалка такая, что поклевку не снять. Клюет всегда вообще неожиданно. Прямо вот сидишь, никогда не думаешь о том, что может клюнуть. Дых есть. Непредсказуемая такая рыба вообще. Ну, ладно, пусть записывает, посмотрим, что там. Пошел камеру, камеру опустил. На минуту, на почти 30 у меня стояла там. Ну, во всех лунках потом посмотрел. Ну, короче, ничего там, рыбы даже в глаза не видать. Близко нету никакой рыбы. А вот узрел там, где рыбачу, по течению туда дальше, как бы там лежат бревна. И вот он, видимо, как бы вот за эти бревна подходит. Вот в чем дело. Вот почему он клюет. Он прячется, получается, за эти бревна, видимо. Вот почему он на этих лунках есть. Ну, а здесь ничего не увидел, короче.
Просто дно посмотрел, а там бревна такие конкретные. Короче, притащили мы этот агрегат сюда. Сегодня будем рыбачить без нее, вообще даже заводить не будем. Нашего доверия она не оправдала, короче говоря. Ерунда полная. Ну, в крайнем случае, для палатки это не вариант. Это 100%. Во-первых, она гудит как реактивный двигатель. Это 100%, что там вся рыба убегает. А еще делает то, что хочет. На мало ее ставлю, она, блин, маленько поработает, потом начинает обороты как реактивно, как на взлет. Так что в машину еще, ладно, может ее пристрою. А в палатку куплю я себе печурочку, пешеходочку и все дела. На этом надежно всегда разожгешь. А этот аппарат, короче, у нас теперь почти списанный. Юрка у нас по хозяйству взялся. Дров нарубил. Дров на кого? Двор подмел, он, смотрю. Крыльцо вымел. Так что сказал, дров нам еще на 2 суток хватит. Да. Так что мы домой рано не поедем. Не ждите даже. Супер клево будем ждать, наверное. Когда он наступит только. Что-то похоже, ну, маленько прояснения появились какие-то. Может быть и чуть-чуть приморозит, да? Снежок маленький. Рыбу выложил нафиг. Нифига не замерзает в мешке. Может, сегодня маленько приморозит. Пусть это подмерзнет хорошо. Ну, ерунда, короче, полная. Если сегодня клево не будет, значит ерунда. Он маленький сейчас взял. Один у меня там заглот был, по-моему, точно. Пришлось забирать, не отпустить. Сейчас пожарю. Крупного не буду уже. Маленьких сейчас зажарю. Ну ладно, вперед. Рыбный день у нас сегодня. Ухуели. Сейчас будем жареного есть. Тушенка зато вся целая. Так что ну так, все. Это мы кукши. Она у нас тут все перетаскала уже, все кишки, все. Вот она здесь еще пока. Это она все еще переносит сегодня, так что хай кушает. Она запасы делает на зиму. Пусть таскает. Лети, лети, пищишь. Вон тебе свежачка дали. Носи. Ну вот и все. Сейчас плиточку. Ага. Плиточку заводим. Так, налимчик наш. Мешочек мучки. Половинку маленько. Да всю сыпем. И соль. Честно, не буду солить. Хватит. Чаем. Она уже прогрелась, в принципе. Еще раз прогреваем. Хорошо, сковороду. Так, рыбку. Сковородка антипригарная, поэтому ждать разогрева шибко не стоит. Даже прошу так прямо. Все шипит. На улице, наверное, мы не жарим. Придется нести ее в машину похода. За раз не влазит еще. Нет, ну жарится потом еще маленько. Так.
короче, машину придется нести. Тут она не жарится. Вот тает всё. Да. Тут она еле горит. Так, ну все, положили. Сейчас, наверное, плитку в машину, другой газ достаем и вперед. Процесс у нас идет. Вообще классно, уже сторона одна обжарилась. Маленько переборщил, в одну сковороду не влазит, а мы сейчас 3 кусочка. Придется вторую партию делать. Ну ничего, мы не торопимся. Она ровненько будет стоять. Да, давай. Ну, доходит наше блюдо. В принципе, все уже. Юрка сказал, надо колечками лука наложить. Все. Готово. Сейчас я закрою его крышечкой. Чуть маленько потомится еще и все. И все. Рыбка жареная готова. Нынче мы больше жрем, чем рыбачим. Класс. 1 к 1, да? Да, 1 к 1. Ну. Не, больше жрем что-то. Все, закрываю томиться. И все. Маленько потомится сейчас и все готово. Ну вот. Мы готовы к принятию пищи. Отсюда рыбачить намного лучше. Отсюда лучше рыбачить, они уже готовенькие. Салатик, рюмочку. На ночь готовимся, чтобы не замерзнуть. Хорошо наесться, да? Да. Все, короче, ужинаем. Ужинаем или обедаем, что у нас там неизвестно. Принимаем его. Да, у нас все поменялось. Да, у нас неизвестно, что теперь, когда и что. Мы что-то едим, и ночь и день теперь. Ходим, как эти, в машину придем, пожевали. Пошли порыбачили, опять пожевали. Нет, ну такое ощущение, что вот ему надо вот азартное что-то вот такое. Игра, да? Ну. Он что нашел, медная пластина. И главное, вот, я сначала-то рыбачил по дну, не то, а вот теперь вот именно, и поклевки такие, я говорю, он как даст, аж мормышку из рук вырывает. Сильный удар, да? Ну, да. Он ловит каждый раз вот здесь вот именно, говорит, на мосту, там, говорит, стоял, прямо там ловил. Смысл, говорит, в чем? Он говорит, не бегайте никогда. Мы сели на жопу и сидим. Вот сидим, нету, пошли в машину. Простая. Да нет. Простая. Да. Вон экранчики тоже у тебя, да? Но защитные. Я говорю, что переваривать надо. У нас такая первая была маленькая, говорю, потом вторую. Ну, что там за звери? Ой, ты смотри, какие червяки, блядь. Ой, нифига себе Вот это прикольные. будет наживка, да, так наживка. Ну, А наживляете как? За середину просто или как? Он покажет все, покажет. Давай воды через наберем. голову хвостик так вот, и чтобы так хвостик с крючка висел. А, чтоб Вот так висел вот, хвост, да? телепался. Ну. Проткнуть его как червя так. Ну, ага, большие, мы и катки поставили. Ох, какой прикольный. И катки. Как змейки, да? Да, Ну, вообще офигеть. как змейки. И что, они вот долго живут вообще вот так на Ну, с осени. Дайте кружку. Нам сейчас долго С осени. Ё, да тащи любую кружку. Да, Вот, допустим, в сентябре, в октябре Ну. копаем, Ну. подвал, и все, Ага, да? водичку меняй, Смотри, живут. что. Прикольные вещи. Красавцы, да? Ну, Попадаются с глазами. Мы в этот раз их не взяли. Это личинки, а те уже сами миноги. С Ага. глазами такие белые, серебристые. Бывает, так кусает за палец, так Да ужасно. ты чё? Да. Ну, фига себе. ну. Нормально. Прикольно. Ну, ловится почти всегда на них, да. Ну, говорят, что на него, на вьюна ловится всегда вот именно. Нахуй. Вот и мы так думали. Ну, да? Пока в том году не встретили вихревских и Специалистов и показали нам, ну, супер класс. Да, да, да. этот. Ну червей ты тоже вот в каком, в третьем или в четвертом Да. магазине только купили? Мы в панораме нашли тоже только. А По мы городу заехали, искали. там не завезли еще панораму. Будет вечером, но не Потом. Да. И куда вы поехали? В рыбаке вы купили уже. Это где у нас? На Депутатской. Ну, Да местные. А, у Вовки. у Вовы. У Вовки. У Вовы. Ну. Ну, они небольшие такие Да, черви. да. Стараюсь. Как ты будешь Так, попадать? на него надо этот, Крупненького. крючок надо большой вешать. Да. Да как хочешь. Ну, у нас где-то вот такие встретим, они вот такого размера. А, у вас крючки, да, чисто? Ну как, они джиголовки? на джиголовке На рыбачат. джиги вы. Джиги, да. Ну.
Ну я джиг там подцеплю, попробую, наверное, интересно все же. Вообще интересно. Просто с червяком и с ним сравнить, мне интересно просто. Конечно, я говорю, сравнить. Ну, А попробуй. тогда вот я по чистой воде тут был, поэтому уже парни здесь были, они, смотрю, поплыли, взяли с собой лопату, мы, говорит, поплывем юна покопать. Что, неужели здесь он есть? Есть, мы копали, Есть, да? просто он мелкий, его мало. А, вон чего. Тяжело его, ну, Да, и очень, найти его. очень тяжело. Внутри вот такие черные, как мушки с крыльями. Да и полностью они Налим набитый вот этой херней, черные. какие-то личинки вот такие черные. Черненькие такие. Набитый полностью на пищеводы. Крыльями Понял, вроде, какая да. херня. Вот такими вот. Как мухи, вот черная муха, такая, Но, такие тупые. Не стрекоза, не личинка, нет, и небольшие. слушай, может быть, вот такие черные, я тебе говорю, такие вот. На них надо ловить, делать такую Да? муху. Но вот полностью набитый желудок у него. Такую же муху и делать. У вас тоже бутера больше, чем у нас. Посмотри, конечно, битком. Как раз собой, что дрова, все. А, Ну, капитально, берем все с собой. Ну. Ну, с Ну комфортом вот. любим. Ну, комфорт. Жалко тут. Ну, Он надевается. ну вот я тоже хочу что-нибудь типа такого размера переварить, потому что маленькая она. Четверки. Видишь, я пробовал с двойки, На, с тройки, с тройки. Плохо. Четверка лучше. Пусть Маловато. она тяжелее, но она тепло, понимаешь, больше держит. Ну. Видишь, труба какая стала. Так вот и трубу надо больше, потому что загорает она бесполезная. Ну ладно, мужики, пишите, звоните, может куда соберетесь, скооперируемся как-нибудь, мало ли чего. На первый бы лед был, вот это Его была бы ничего рыбалка. не режешь Ну а пополам. куда вот сейчас, куда Не, еще? он живой. В том-то и дело, что Стилем живой, ты его сразу бросишь, он сам Стилем, его да? найдет. Стилем, конечно. Ну. Там рыбалка хорошая. Там, Там если не знаешь, пробовать. как можешь сделать. Ну я тоже постараюсь, я говорю, вот у меня там закидушку, парнишка вроде должен, говорит, если что, позвонить, что это, когда там йодорма замерзнет, что можно будет. Так, нахуй. попробуй. Тоже постараюсь. Сейчас приедем, маленько машину загоню, маленько надо уже пора подделать, передохнуть чуть-чуть. Да. Ну вы-то видишь, почаще ездите, гоняете. Ну. Ну, ты с работы сильно не погоняешься. Работа, да, держит, правильно говорите. Да Работа там это, держит, работа там держит. знакомые на Каву, вот уехали, должны были в воскресенье вернуться, узнаю, что там стало, что не стало. Чучара, как Да, да. окунь как Но азарт нашел. Нынче А вообще Ты там был слабо. на Кове, Юрка при тебе заехал, да? Да, А он да. на какой машине приехал? На поджерике? Его сын привез? Да. А, вот он вообще. С ребятами оттрещали, уже стемнело, собирались идти. Но они хоть нам много чего интересного рассказали. Дали нам вьюнов попробовать. Сейчас мы забодяжим. Ну, пока поставите, пока не до этого. Да. Потом что-нибудь сделать снасть, да? Пошел я дергать пока. Сначала подергать, потом видно будет что. Привет, Юрик. Покажи, какого монстра поймал. Вот одного хорошего поймал. Нафига он ростом с Юрика? Офигеть, какой он длинный. 2 раза Харри обнес. Вообще хороший. Ой, ну он, правда, конечно, это не толстый, худоватый такой. Ну длинный вообще кошмар. Хороший. Губастый такой. Губу порвал ему. А нет, это ус у него. Нет, заветный. Вот какой губастый. Пришлось на горбовик вставать, чтобы вытащить. Да, так что рук не хватало. Не хватало рук. Расскажи, на что рыбачишь-то? Да, обыкновенно. Людям же интересно. Во, железяка обыкновенная, вот так вот. Ребята нам дали вьюнов Юные. одинаково, что на червяка, что на вьюна. Если он подходит, то он берет. На одну и на второй. Ну, Вот ну. На 2 там рыбачишь. Главное, разницы нету. Если подошел, значит на то и на то берет. Вот что прикольно-то. А что та у тебя стоит закидушка бесполезная, да? Нет, стоит и С все. вьюном. Бесполезно. Ты смотри, что. Вообще странно. Переделать-то. М. Ну пойдем ждать. Вдруг еще приплывут. Сегодня, смотри, холодает. Фонарик снял, он положил. Для чего, А. думаю, на голове снял. А что толку он на голове, его все равно не включаешь. Включаешь, когда червяка одевать. Время 9 часов. Вот считай, во сколько они, маленько. А они, видишь, не понять, поклевали. Вообще не понять ничего. У меня один и сразу второй следовал. И у меня вот подряд все 5, понимаешь? А остальное время. Подряд, бум-бум-бум, и все, тишина. Как будто их там партиями пропускают где-то внизу. По-моему, бесполезно это, Юр, все искать их. А?
Я вот подряд 5 штук дернул по переменке. Одного на джиг, на вьюна, другого тут же следом на червяка наблеснул. Опять джиг, червяк. Вообще не понять. И все. 5 штук подряд поймал, и все, тишина. Ну что, идем, ждем. Там мне писали, не показываю, как рыбачу. Вот так вот рыбачу, но сегодня в палатку уже залез. Вот 2 штуки и дергаю, сижу. Ну сейчас свет включил, бесполезно. Даже можно не надеяться ни на что. Он все равно не клюнет. Это однозначно даже. При свете даже никак. Вот и сижу так дергаю. На какую-нибудь может дерганет. Вот на одно червяк куча червяков висит. На блесне. Вот. Вот. Только сижу и дергаю. На одно червяк на блесне. Вот он. А на второй на головке вьюн. Уже кидали нам по пару штук. Ну вот, когда подошло, здесь 5 штук я поймал буквально за 5 минут. Без разницы, короче, было. Клевало по времени то на ту, то на эту. Так что без разницы, что червяк, что вьюн. Вот так вот. Просто его либо нету, либо что, я не знаю. Ну все, сейчас кидаю все назад. Сейчас пойду в машинку, посижу маленько, полчасика. Рюмочку приму, наверное. Еще, пока еще можно. Может накопиться. Потом приду еще подергаю. Так вот. Такая рыбалка. Сиди и дергай, пожалуйста. Ну только клевал бы он почаще еще. Включил камеру. Сначала прямо ее на блесну направила. Минут, наверное, 15 сидел, дергал. Ничего не видно было. Стал крутить. Смотрю, на лим проплыл. Нормально. Так что он там есть, он плавает, он просто не берет. Он так спокойненько проплыл мимо камеры. Маннал он все, блин. Вот так вот. Ну пусть камера болтается, на всякий случай. Блин, ушли. Не клюет, пошли дремануть маленько. Пока дреманули, прихожу, мормышки нету. Спер мормышку. Тащил в лунку мормышку. Высоко поднял, но все равно упер я. Взял где-то вверху, блин. В итоге взял другую, теперь посидел маленько на камеру. Одного поймал, прямо видел, как он взялся. Прикольно так. Потом еще один брался. Щипанул и ушел. Больше нету, все, тишина. Больше нету. Видать, выход был, пока мы спали. И сил уже не было. Так, ну все, ребята. Рассвело. Заканчиваем рыбачить. Я ушел в машину, подремал, потому что мне ехать. И стал сидеть до утра. Юрка остался до утра. Поймал 3, что ли, штук еще. Короче, все. Мы сейчас будем собираться. Спать уже не будем. Нету толку, не уснешь. Собираемся и поедем домой. Я маленько подремал, так что мне нормально будет. Можно ехать. Все, вытаскиваю свои мормышки. Мормышки вытаскиваю и вперед. Сейчас посмотрим, вьюн нас съели. Ну, на обоих оставил один. О, целый вьюн. Целый вьюн даже висит. Не съели. Вот так вот. Значит ничего не было. Никакого выхода. Тут вообще вешал свеженького живого. И тут висит. Вот так вот. Все, короче. Все снимаю и вперед. Ну все, эпопея наша завершилась. Ты рад, Юрик? Нормально. Нормально. Не супер клев. Да, не супер клев, как тот раз. Но все равно неплохо, не пустые. На то людей он послушать подъезжает. То ни одной поклевки, то одного, то два поймали, уезжает. Так что покидаем мы опять эту прекрасную реку. И едем мы домой. Все, уже одичали маленько мы.
Да? Тяжело, тяжело 3 ночи. На теплую коечку пора уже, в душ. Ну ладно, все, пока всем. За это забирать в карман. Авария у нас, короче. Ох, нихера. Заклинил, видимо. Заклинило? Не, а ты туда гайки не ставь, Юр. А? Туда не ставь гайки нахер. Не надо вылгаться. В карманах лучше. Да я что? Оторвал амортизатор. Сверху он ухо разогнуло. Привет, все на месте, резинки. На месте все, да? Все на месте. Ну, клянул, наверное. Вон его разорвало просто. Ну, разоклинил. Ну и ладно, поедем без амортизатора. Мы уже почти собрались, обнаружили такую историю. Вчера что-то ехали, что-то постукивало маленько. Уже загрузились практически. Черт с ним.